Значит, я сейчас нахожусь э, в почте. Не надо писать Индекс отделения 1806. Нет, С желанием подать Хорошо, да, моей матери заявление на имя Генерального прокурора Украины пшенка Виктора Павловича. Ну, так а хорошо сними, чтобы оно было видно. Так, так, вставить. Вставить. Значит, полностью хорошо вот сними это давай. У вас? печать есть сюда? Да, отлично. Значит, ну, вот, вот печать, следующая я. бумажка. Это догадки, которые прикладываются к моему заявлению. И вот. Все, сейчас мы будем подавать эти листочки. Конверт переверни тоже. А, конверт. Ну, да, мы ее вот пропустили, она еще заполняет. Да. да. Пожалуйста. Вот, сейчас мы это все будем давать женщине, которая у нас на почте. Оператор будет принимать да. наше поштовое отправление. Ну, мы... Значит, вот эти Правильно. все бумаги, основное заявление, это вот это. Положи, положи. Еще... Не-не, я и дал, что... А, ты хочешь... Нет, как сразу? ты положи в конверт. Да, Хорошо, положи, вот я ложу это в конверт. Да, оно уже будет отмечать там. Так, вот я положу, смотри внимательно, что я ложу. Эти заявления, вот на имя прокурора, опять вот оно, Вот оно уходит в конверт. Вот оно уходит в конверт. Ты смотришь его, да? Вот он уходит в конверт. Вот, посмотри внимательно Роспись матери. Вот он уходит в конверт. А 13 декабря. Сегодня 13 уже... 2013. Это -го уже конверт. Да, ну, это ну, конверт. Ничего не меняется. Да, Андрей, Смотрите, смотри, посмотри. Девушка, возьмите, провери. Да. Ну, мы хотим, чтобы мы отправили, да. Девушка. Погай. Вот, вот, вот. А, девушка. Да, да. Девушка, а можно заклеить его? Вот. То я его не заклеил. Все, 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 у меня есть, нет. Есть. Да, да, мы потом. Но, знаете, ну что, мы вам отдали. Отправили конверт. Да? Отправили. Отправили конверт. Да. Только вы, вот смотрите, я не заклеил его, заклейте, пожалуйста. Мы конверт снимаем. Не только конверт. заклейте, пожалуйста, вот а я так его не заклеил. Ага. У вас без описи. Без записи. То есть мы тут. Вот да. это ваше да? Да. Это да. А да. этот куда? А можно вот это число мы сфотографируем? Который вы поставите сегодняшнее 13 О, вот а это я не вы так к нам приложите уже мы его сфотографировали вот сюда вот к этому индексу да индекс чтобы мы видели что там 13 Вы меня смущаете. Да что, вроде же вы все делаете правильно. Я что? понимаю, когда вы неправильно что-то делаете, тогда нас смущает. Фух. Так все профессионально.

Скажешь, как а подожди, ну тянет или что? А вы возьмите стульчик тяньте. Поставьте ей стульчик отсюда. Да. А потом мы тянем. Дайте. Да, сейчас, сейчас. Сними вот именно вот эту первую, первую страницу с номером. И вот все встанет, как если получится. 1356 за конвертик. У вас конвертик свой был? Да. да это... Сколько вы сказали? 13. Возьмите. Девушка, а можно под... ну, ладно. Поднять его, чтобы мы его сфотографировали. Да, вот прямо его вот, вот так, приложу. приложите к стеклу, чтобы ближе, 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 чтобы... Вот так, спасибо. Вот этот значок, смотри вот этот, там число видно, и вот это. Знаю, чьи банки, чьи О, Так, а что ж, мы ж тут ничего ж против... Мы свое письмо. Свое, не чужое. И чек. Ага, все, спасибо вам большое. Так, а что тут у нас по чеку? Генеральному прокурору Украины, отлично. Шо? А, да, вы же сказали индекс поставить, да-да-да. нашли. Чтобы мы даже для себя знали, какой индекс красной слободе. Не, куда отправлять нам написали? Но... 0... Нет, она имеет а, в виду. Ну видео. да, да. Видео. А? Себе, себе. Чтобы знать, какой номер, да. Индекс. Так номер я же вам Вообще. Дала, и, номер. и нет. Не, мы не поняли. Вы же индекс хотите проставить красной слободы. Мы его да. не поставим. Мы для себя хотим его тоже знать. 196.04. 196.04. То есть вы записали. Ага, спасибо большое, девушка. Всего вам самого наилучшего.